Всем известный автомобиль со стульчиков, видеоблога Дима Гордея. К нам приехал работа Volkswagen Transporter, Т5 кузов, 2.5 механическая коробка передач. Произвели демонтаж коробки передач. Вот у нас с вами коробка. КПП полностью демонтировали. Соответственно, что у нас? Проблема с выжимным и со сцеплением. Мы можем наблюдать сами демпфер, маховик. Он имеет сильный люфт. Этот люфт не рабочий, он так болтаться не должен. Вот он болтает всего двумя пальцами. Далее производим замену сцепления и корзины сцепления. Мы можем узнать, в каком состоянии у нас. Вот он, так скажем, весь нагар и вся грязь. И, соответственно, в каком состоянии у нас накладки самой корзины, как она просела, и вот следы выработки. Также мы видим вот эти все ошметки у нас, они от сцепления, так скажем, который со временем уже подизносился. Будем производить полную замену сцепления вместе с маховиком. Маховик у нас двухмассовый.